Сезон ремонтов в городских школах начался на месяц раньше обычного. Коллективам 3 учебных заведений города уже несколько дней приходится совмещать учебный процесс с грандиозной переделкой. В гимназии ремонтируют кровлю и меняют систему отопления. Замена кровли началась и в 6-й школе, а в школе номер 3 обновили забор, а теперь ждут поставки стеклопакетов. Такое раннее начало ремонтных работ объяснимо. По программе модернизации образования город получил около 10 миллионов рублей. Кроме того, из областного бюджета на ремонт городских школ дополнительно выделено более 2 миллионов. Немалое средство нужно успеть освоить в срок. В департаменте образования не исключают, что в августе, проанализировав, какие муниципалитеты успешно проводят мероприятия по модернизации образования, а какие медлят, будет принято решение о перераспределении средств. К слову, в гимназии в течение летних каникул, помимо замены кровли и системы отопления, планируют установить 60 стеклопакетов. Замена окон планируется и в школах номер 3, 4 и 7. А в 6-й школе укрепят стену, давшую трещину, специальными тяжами. Ольга Макушникова, Иван Лакиза, Новозыбков.